Наше життя це стрім, стрімко летить, я не проти, наша країна наш дім, вона потребує більше турботи. Тараба, а що, а що хоч така віра? Тайді, нариді.

Куда? Можна поспілкувати з вами, а чого вверх нового, а чого вверхологова з А де ваші ноги? Та який шорс, ви що приказує, було б смішно обшортовить. Набере тисячу переглядів, і все, ютуб скаже б. Ха-ха. Не де... дай Йоршик. Пацаны! А я думал, ты спрыгнул. Где он? Где он? Нажми, Вов! Вов. Я его не вижу. Да какого ты его не видишь? Вот вот он. Где? нажми, куда? Где? Да он здесь же. Ну где? Ну я не вижу его лицо. Понял, он уже. Я вообще. Как? Да, да. Ну, не, я тоже могу поугарать, брат. Подожди, где, где ты? Почему не горит лицо его? Где? какой то лицо, не А, это какой-то другой, это какой-то другой чел. Тебя как зовут, брат? Леха. Леха. Опять материшь Подожди. Даря, да, даря, даря. Даря. А ты, а ты материшник, нет, брат? Ясно, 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 брат. ясно, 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 не брат, брат, брат. я ж не брат, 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 брат а я? Нет, я не брат. Брат Это А я не, я не. Брат. Да, молодец, молодец, что не. не так, ну красавчик, брат, я люблю вас. А я, а я. Я тоже рад, я Как я рад, как я рад. Я всех люблю. Рад ты рад. Брат, ты мне, Молодец. А как тебя зовут, братух? Алексей. Олексий. Алексей, а меня зовут Тимур. А тебе сколько? А тебе я думал, 30. 30... А, а я думал Натан. Натан? Я Сюда. что, на еврей похож? Да. Красавчик. Тебе 32? 38. 38. О, тупо. А мне 52. Брат, у меня три дочери и сын. Бецкинков, зимой. Как? Скільки жінок? Скільки жінок? Женщин. женщин. сколько лет? Сколько женщин? Сколько женщин? Было. Было. у меня? Ну, а, детей от женщин. От женщин. Так, подожди, сколько женщин? Сколько женщин? Четыре. А, два брака. два брака. Да, у меня, у меня три дочери и сын. Слышь, брат, я тебе сейчас стихи? Я же стихи пишу. Давай. Хочешь, Давай. хочешь угорнуть? Давай. И сейчас, Давай. сейчас, сейчас тема будет. Ну что ты уже ображаешь? Вже мене ображає. Каже брат, брат, а потом каже б буде. Ах тыс. Ах ти ж. Ах ти ж. Ах ти ж. Ах ти ж Іди сюди. О, да-да. Щоб не матюкався. Ты написав во! Сколько можна матеріться? Це син, да, це син. Откуда Сумаешь ты его знаешь? Людей. Кого? Каких людей? Слышь, а может быть он спасет твой? Я никого не Я тики, я беспилотники тики куплял. Я не, ник... я не, я не никого... Я тики помогал фронту чуть. Сейчас. Ну, я... дуже мало, бо не выходит больше. Я не умею много помогать. Сейчас другой свой телефон включу. Ага, включи другой. Чтоб стишок читать. Що не что у лука моря дуб зеленый. Або на глубине сибирских руд сидять два старика. Ты понял, красавчик. Бокертов. Глубина сибирских Подождите. Подождите, подождите, подождите. Не кадры, а кадробер. Квадробер. <связать> не квадробер, а кадробер. Квадробер. Сейчас, <связать> подожди, подожди. А да? не на схожий какой-то, да? Это еще в очках. На он извиняется перед Я тобой. Прошу, прошу прощения, реально. Он, он уже извиняется. Ага, это примирение пришло. Друзья, это миритесь пришли, как х**ть меня. Ах ты с**. Знаешь, не знаем. И взял, наехал на него. Да. Ты не прав, брат. прости меня. У него все браты, понял? И той брат, и я брат. Все браты. На маму каже брат, на, на детей каже брат, на дочек каже брат. У него все браты. Браты. Мы, мы, все брати. Мы, мы, все брати. Сейчас ты стих послушаешь. Можешь <et allora>。<sharp> поугарать? Давай. Ему... Я тебе отвечаю, ты угорнешься. Давай. А, подожди. А. Так, подожди. Кто-то, когда на Там все пьют... Брат, я с другом разговаривал с Америки. С Бабичевым. Может мне в Америку поехать? Это с Бабичевым? Я не хочу в России жить. А, ты хороший, да? Хороший, да. Я не... Ты за Украину? Я казах, россиянин. Я живу в Оренбурге, брат. Орен... То... Оренбург видал віддав... Казахстану. Оренбург земля. Ты ему такой не говорил, а то он сейчас будет... Говорить. Не, Оренбург земля. Все это знают. Кроме того, Теперь ты на него газуешь? Не, не в яком разе. Теперь ты на него газуешь? Сестра стран страны движуха, какие стыдные. Да. То, він, то він за Ты за Украину? За Украину. Мамин сказал, а он сказал, он сказал. А я, я, я против, против. брат. Я тебе сейчас я подожди, убить, подожди, уважди. подожди. <свист> да, я тебе сейчас <свист> такой стих прочту, брат. Второй. Сначала первый прочту, потом второй прочту. Ты, брат. Я тебе отвечаю. Сомневаешься? Слушай, блин. Первый, первый, это просто поугарать. Извиняюсь. Ну блять х. Ты можешь нормально казать слово, не х украинский, ты. Я тебя що, ображал по твоей нации, че що? Я тебя не ображал по твоей нации. Ты мне чого тут? Ты что не знаешь нормально слово, х, че шо? Ну а ж ты ображаешь меня? Фу. Да я... то нормально, Навчися говорити. Якщо я тебе обиду, прости, брат. Давай читай вірш, всі чекають вірша на казахській мові. Давай, Давай на казахський вірш. Давай. в красном платье на торте. Со не, спел... не, на казахский читай, ты ж казах, какую российскую, казахскую читай. Я, я, умею, я, я, я на казахском не умею. Як я не умею, ты казах, давай казахскую, казахскую читай. Нет. Нет. Перекладай сразу на ходу, на буду Как будет в красном платье на казахском? На казахском. красном платье на торте, со спелым яблоком в руке, как на троне, как царица, ножка на ноги девица, отмечает юбилей. Ну-ка, у не налей, про девчину, Вот идет на вечере арна Ягд стройна. Взгляды собрала она. Ну-ка, хлопец, повтори. Будем тут мы до зари. Будем петь и веселиться. Коля позвала царица, знать по-царски отдыхать, наливать и танцевать. Вся усыпана цветами. Ароматы тут и там. А как движется по залу. Прям как яхта по волнам. А какие телеса прям как звезды в небесах, а какое вдохновение дарит, будто бы в мечтах. Кто сказал, что 45? Вас за парту бы опять. Снова в школу бы отправить, чтобы науку повторять. А наука такова. У не нема. И за каждую душою тенью движется она, что живет в прекрасном теле. Без меня бы не раздели. Прелесть эту ощутить. Бармен, третью налить у меня внутри колышет. Рюмку бы не уронить. Хорошо пошла богиня, будто вся из хрусталя. Чтобы, чтобы с такой выйти на танго, статус должен быть царя. Ох, Италия, и ножки. Будто бы сошла с обложки, чтобы порадовать гостей. Ну-ка, мне еще на. Гуль свою берет. Эх, попробуй вперед. Разрешите, только танец. Вижу этот стильный взгляд. Кто бы меня с ней видел? Фото с нею поразят. Легкий поступ и движение. Шаг навстречу, я готов. При дыхании такое и не нужно лишних слов. Как кружится, как играет. Что-то в ней меня манит. Как расставившая льдинка. С кем она меня сравнит? Может нравится Де Ниро, Аль Пачино или Брюс? Треба з тангом не прибавити. Проіграти я не боюсь. Все, ж вона принцесса бала, на мою не діставала. В Украшенні Смарі бармен, п'ятую налей. А так а жінка знає про ці вірші? Жінці ти читав? Дружині? Читав жінці чи ні? Другі, чи перші? Чи це після того, як прочитав, то розвелися? <laughs> прочитав і так, і розвелися. Розвелися. А, а як цю звати оцю в тортові? Про яку про яку вірш? Я в тортові, це як її звати звати красуня, красуня сорока п'ятилітня, пра працювати красуня в тортові. Оця як її звати? як, як, як її звати, як звати? звати про любов, про любов? хочеш? про любов? Це друга жінка, це про другу жінку. Да, стою розвівся, бо ця в тортові була. А це що не про любов? Чи що? це ж про любов? Про любов, Хочеш про любов? Та ні, то жінці ти розказував цей вірш чи ні? Я у меня 4 ноября развод был. какие какая жизнь? Рассказал, прочитала верша, нашла в тумбусе, да? В шкатулости, нашла ты верш. Брат, да, я тебе сейчас... Да, Я тебе сейчас... Сейчас тебе другое прочту. Кончился. У нас... Так, сейчас поедем. Где ты живешь? В Винницу сейчас поедем. Там. У Вінницю, ми жлик дій... Ді... Ді... довго. Так, добре, йдіть, шукайте Я пішов собі по своїм справам. Давайте щасливо. Наше життя це стрім. Наші донатори, ми самі хочемо щастя дітям своїм, нашій великій сім'ї.